Я вас приветствую, гости и подписчики нашего канала. Сегодня у нас 12 января 2020 года. И как и обещал, сегодня будем взвешивать птицу, и вы посмотрите результаты по Техасу и по Фениксу. Сегодня у нас одной птице ровно полных 10 дней. Тут Техасец и Феникс. 3 яруса брудера задействованы полным ходом, работают. И сегодня я их уже отсадил 4-й раз, рассадил. Птице тесно, птице неудобно, и надо рассаживать. Чем больше у птицы, у подростков места, тем лучше они растут. Вот, сделали, да, бардак, конечно, говно сегодня я убирал. Тут доделал я 2-й ярус брудера и уже успешно отсадил сюда вот птицу, которой 10 дней сегодня у нас. Тут техасцы и фениксы, повторюсь. В среднем вес где-то 85, 90, 103 грамма. Примерно. Где-то так вот. Но это я еще не всех перебрал. Сейчас взвесим и посмотрим. Вы будете тому свидетелями. Но это наша старая птица. Успешно несется. Тоже было бы интересно взвесить, сколько весят курочки и петушки. Ну, посмотрим. И вот наша птица. Да, пугливая, курочки. Вот 2-й ярус курочки фениксы. 3-й ярус техасики. Там уже почти собрана семья. Ну и тут вот в этой стороне это мясо, которое будет съедено. Ну, может быть, там есть 1 ярус петушков, вот средний ярус самых лучших петушков, которые будут у нас работать. Все, чтобы не затягивать видео, ставим паузу, берем цыплят и будем взвешивать потихоньку. На весах 0 ставим техасика сперва. Вот 94-95 грамм примерно. Вот вы уже видите, это 10 дней птицы. Головка, линька идет, перо нарастает. Все хорошо. Поймали техасца. Так, на весах 0. 90 грамм. Я вот сразу отбираю в эту клетку птицу, которая перевалила рубеж 80 грамм. Так оно сразу попонятнее, когда уже птица вырастает. Вот, так, опять техасец у нас. 95 грамм. Уже в принципе в этом возрасте птицу нужно отбирать на маточное поголовье. Это первая такая отборка у нас. Вот 83 грамма. Я же говорю, тут птицы нет. Сейчас попробуем рекордсменов. Где-то был тут рекордсмен. 100 с копейками грамм. 99 грамм. Ну, где-то была птица с техасцев 103 грамма. Ну ладно, не буду ее полошить. Сейчас пойду поймаю взрослую птичку. Посмотрим, сколько она весит. Поймал вот птичку феникса. На весах 0. Это птица 47 дней, повторюсь. Феникс золотистый. Я не знаю, как будет себя вести птица. Она шуганая на камеру. Так, тихонько. Давай, попозируй немножко нам, чтобы люди увидели, сколько ты весишь. Ну, стой. 387 грамм примерно. Стань на веса красиво. Уже сбила веса. Ну ладно. Сразу поставил на веса 365 грамм. Ну, птица шарахается на камеру. Вот этой птичке 47 полных дней, это девочки. Еще одна курочка 360
5 грамм. Вот такая вот красивая птичка, феникс золотистый. Я не знаю, или камера передаст полностью всю красоту этой птицы. Но птица шикарная. И уже в 47 дней тут уже есть что покушать. Они все успешно разносятся. Вот перед вами курочка техасика. Это те курочки, которые приехали яйцом из Польши. Вот они, в принципе, вот такие вот интересные. Пигмент у нее на глазках, как вроде бы как в очках, с обеих сторон. И на головке маленькая точечка. Вес птицы 340 грамм, 47 дней. Но, в принципе, небольшая. По идее, техасис должен быть немножко больше, но с учетом 47 дней и непонятно, что тут за кровь в этой линии. Ну, посмотрим, что с них вырастет. Посмотрим. Сейчас вам покажу петушка феникса. Поймал. Так, 0 у нас туда, 0. Переполошкал всю птицу в перепелятнике. Постой, постой. Ну, в районе 300-300 с копейками грамм. Переполошил реально птицу. Птица шуганая стала. $312 грамм. Ну вот, примерно такие веса. Примерно. Переполошил птицу этой камерой. Они очень буйно реагируют на свет, но сейчас вам вот так вот просто покажу. Вот это вот наша птичка, это петушки, которые будут, я думаю, что будут работать. Отберем самых лучших. Это у нас тут, понятно, мясо. Вот это у нас курочки. Эти курочки немножко поменьше. Я сразу отсаживаю по ярусам, и я уже знаю, где какая птица. Вот эти курочки у нас побольше. Ну и тут типа техасики. Посмотрим, это Польша. Посмотрим, что с них будет. Вот у них, вот интересно, у этих техасиков, которые приехали с Польши, у них вот такие черные точки на ушах. Ну, интересно, раньше у меня такой птицы не было. Ну, вот так вот, да, не буду полошить, потому что, капец, я вот эти взвешивания на камеру не очень люблю, потому что птица шарахается. Ну, подведем итог. Вот этим перепелятам 10 полных дней. Вес, ну, в принципе, они все 78, 80, 86. Рекордсмены 103, вот максимальный пока. Может, там еще где-то есть, я их всех не взвешивал, просто немножко разрядил. А вот эту птицу, которая 47 дней, я ее в принципе не взвешивал. Так визуально отбирал по грудке, по толщине ног, по экстерьеру, так сказать. Посмотрим в 2 месяца, как она будет себя вестись. В принципе, она уже разносится. Правда, вот нижний ярус еще не было у нас яичек. А вот 2 верхних яруса, техасцы и фениксы, успешно разносятся. Когда как, когда 3, когда 7 яиц. Ну, яичко вот такое еще, не это. Вот это 2 свежих яйца они сегодня снесли. Одно вроде бы более-менее уже по цвету, а второе еще непонятно чего тут. Вот, и сверху тоже уже 2 яичка у нас есть сегодня. Вот таких вот техасцы. Ну, посмотрим, что с этих техасцев будет. Если чего, съедим их. Ну, это ж не проблема абсолютно. Так что вот так вот. Все. Всем спасибо за внимание. Блин, 9 минут затянулось видео. Подписываемся на канал. Задаем вопросы, с удовольствием ответим. Пока-пока всем.